Больницы Таджикистана переполнены пациентами, а врачам не хватает средств индивидуальной защиты. В Сагдийской области гражданские активисты помогают медикам. Они организовали сбор средств на покупку защитных костюмов. Как снизить опасность заражения COVID-19 на 99%? Досмотрите это видео до конца, и вы знаете всю правду про коронавирус, который поделился врач из Нью-Йорка. Подписывайтесь на наше обновление, чтобы быть в курсе о всех новинках на нашем канале. По всей стране граждан обязали носить маски. О введении карантина речи пока не идет. Больницы переполнены. Во всем мире сейчас люди хотят уберечь себя и своих близких от коронавирусной инфекции. Доктор Дэйв Прайс из Центральной клиники Нью-Йорка, который уже больше месяца сражается с COVID-19 на передовой, сделал видеообращение, где рассказал о том, как снизить опасность заражения на 99% и остановить распространение коронавируса. В нашем госпитале проводят различные операции, в том числе и на сердце, трансплантацию органов, но сейчас мы все заняты лечением пациентов с COVID-19 практически на 100%. Я сам весь день тоже работаю только с пациентами, зараженными COVID. Каждый день мы узнаем о вирусе что-то новое. Мы все лучше и лучше знаем, как он себя ведет. Что мы знаем точно, больше всех больных COVID-19 объединяет 3 симптома в той или иной степени интенсивности: повышенная температура, кашель и боль в теле. Болезнь может длиться от 5-6 до 14 дней. Как заражаются COVID-19? В подавляющем большинстве это продолжительный контакт с зараженным человеком или тем, кто находится в инкубационном периоде. Практически 99,9% заражений происходит в результате физического контакта руками с зараженной поверхностью и затем физического прикосновения к своему лицу, глазам, носу или рту. Есть мнение, что можно заразиться и через воздух, но на данный момент наблюдения показывают, что таким образом можно подцепить вирус, только находясь с инфицированным человеком на близком расстоянии в течение продолжительного времени, от 15 до 30 минут. Однако, еще раз повторю, подавляющее большинство заражений происходит именно через физический контакт и последующее прикосновение к лицу. Это очень важный момент, и он на самом деле очень воодушевляет. Почему? Потому что мы точно знаем путь, через который вирус попадает к нам. Я, находясь в госпитале с большим количеством больных COVID-19, каждый день уверен, что не заболею, потому что я знаю эту цепочку последовательностей и поэтому знаю, как вести себя. А вы придерживаетесь правил защиты от коронавируса? Свои ответы пишите нам в комментарии под этим видео. Что же нужно делать, чтобы не заразиться? Первое и главное – постоянно следить за тем, где ваши руки в данный момент и чистые ли они. Необходимо постоянно использовать санитайзер. Зашел в лифт и нажал на кнопку «Санитайзер». Открыл дверь «Санитайзер». Если нет санитайзера, все действия можно делать локтем. Каждый раз после того, как мы коснулись поверхности, к которой могли прикасаться другие люди, дезинфицируем или моем руки. Или же носите одноразовые перчатки. Второе, самое важное – это не трогать лицо руками, осознанно следить за этим. Мы все время трогаем лицо, даже не замечая этого. По статистике, человек бессознательно трогает лицо около 90 раз в день. Вы с кем-то поздоровались за руку, не зная, что этот человек болеет COVID-19, а потом потрогали лицо? Все, вы тоже заболели. Как себя натренировать в этой осознанности? Один из способов – начать носить маску. Идея не в том, что она защитит вас от заражения, так как в большинстве случаев невозможно заразиться через воздух, а именно в том, чтобы научиться не трогать лицо. Причем это может быть любая маска. Можно просто повязать платок на лицо. Это будет работать в качестве тренажера. Когда у вас на лице маска, вы просто перестаете трогать лицо. Поэтому простой совет. Выходя из дома, надевайте маску. 2 этих пункта вместе, держать руки чистыми и не трогать лицо, невероятно мощные способы защиты. Они будут эффективны в 99,9 случаев. Есть, конечно, 0,01% пациентов, которые каким-то странным образом заразились, и мы никогда не узнаем, как это произошло. Но для вас достаточно выполнять эти 2 вещи, чтобы защитить себя и своих близких. Третье. Вам не нужен респиратор. В госпитале я не ношу респиратор, только когда я в комнате с пациентом, и мы делаем специальные процедуры, которые вызывают у пациента кашель для очистки дыхательных путей от избытка слизи. Все остальное время я ношу обычную маску, поэтому не стоит ее покупать за огромные деньги. Четвертое. Это социальная дистанция. Держите дистанцию в 1,5-2 метра друг от друга. Это не очень сложно и не так уж меняет нашу жизнь. Простое правило, но чрезвычайно эффективное. Когда вы идете в аптеку или в магазин, вам не обязательно стоять непосредственно за спиной впереди стоящего человека. Стойте в нескольких шагах от него. Не надо бояться окружающего мира. Если понять и принять эти простые 4 правила, страх пропадает. Не надо бояться окружающего мира, не надо бояться вашего соседа. Мне кажется, знание от этих 4 правил дает ощущение свободы. Ведь это ужасно, когда люди, которые остаются работать в магазинах и на почте и тому подобное, воспринимаются как враги.
Когда вы понимаете, что единственный способ, которым вы можете заразиться, это когда вы грязными руками трогаете лицо или когда вы слишком близко находитесь к больному человеку в течение продолжительного времени, то это устраняет лишние страхи и дает колоссальное облегчение. Люди, которые работают в магазинах и которые доставляют вам продукты или посылки, не враги, а герои. А о лекарствах кратко. В нашем госпитале мы больше не используем ибупрофен, который считался действенным. Было несколько исследований, которые подтвердили, что ибупрофен ухудшает положение вещей. В случае заболевания лучше принимайте парацетамол. А какие прогнозы можно сделать сейчас? Скорее всего, социальная изоляция продлится от 3 до 9 месяцев. Да, это долго. Но опыт всех больших городов, которые пережили сильнейшие вспышки пандемии, говорит о том, что первое, что необходимо сделать, это сгладить кривую распространения коронавируса, снизить количество заболевших, чтобы избежать переполнения больниц. Я думаю, что самоизоляция – это такой феномен, который нужно просто принять как способ существования на ближайшие несколько месяцев. Сейчас, когда вы знаете правила поведения, нет оснований для паники. Это просто новый способ взаимодействия друг с другом и с окружающим миром. Главное – привыкнуть к новым правилам. Как только правила входят в привычку, новые нормы уже не кажутся такими трудными и страшными. Будьте здоровы! Мы все должны соблюдать правила, которые уменьшат риск заболевания. Во-первых, в общественных местах носите медицинские маски, мойте руки с обыкновенным мылом или обрабатывайте их антисептической жидкостью. На этом у нас все. Просим вас оценить наше видео подпиской и лайком. Также у нас есть специальное предложение для тех, кто заинтересован в продвижении своего продукта. Мы предоставляем рекламу на очень выгодных условиях. Подробности будут под видео или же в шапке профиля. До скорой встречи!